Всем привет! Сегодня хочу рассказать об одной неисправности, информацию о которой у меня найти получилось с большим трудом. Случилось это однажды после дождя, начала срабатывать сигнализация и горела приборная панель в пол накала. При закрытой машине машина не заводилась, не работал топливный насос, но открывая дверь, приборная панель гасла и машина спокойно заводилась. Сняв аккумулятор, машина просохла через 4 дня, вела себя нормально. Информацию в интернете я пролазил много, но найти мне так ничего и не удалось, в сервисах мне тоже не могли помочь. Случилось в следующий раз подобное через полгода, когда я проходил техосмотр. Опять повторилось все то же самое, сигнализация, приборная панель. Тут уж я снял аккумулятор, поставил машину и сел в интернет, пытаясь найти что-то похожее. И мне повезло, я увидел, как на Ниве были похожие симптомы. Происходило это из-за того, что, открывая багажник, пятую дверь, так сказать, шланг омывателя лопался и затекали контакты стопов и поворотников. Происходило замыкание. Так что будем менять шланг. Так, шланг обычно лопается вот в этом месте. Сейчас будем доставать. Где-то он соединяется приблизительно здесь. Для этого мы будем снимать обшивку здесь чуть-чуть. Чуть отодвинем потолок и снимем здесь. Оригинального шланга не нашел в городе. Везде все на заказ. Взял такой вот за 20 рублей. Оригинальный где-то в районе 200 стоит. Из нашего вытащим пружинку и вставим сюда. Итак, приступим, наверное, разбирать начнем. Для того, чтобы разобрать, мы опускаем сиденье, так как за ним находится крепеж. Отворачиваем вот здесь, вот здесь, вот здесь. И, в принципе, все остальное на защелках. Так, после того, как открутили, снимаем из-под резинки. Получаем доступ к шлангу. Вот он. Теперь, наверное, вытащим его сюда. Сейчас разберем вот эту часть. Она снимается просто. Также надо отвернуть два болта. Шурупа. Итак, я открутил второй шуруп. Вот видим наш перевязанный изолентой здесь. Надо его отсоединить. Вот я снял проволоку. Здесь чуть-чуть. Как лучше сделать, чтобы был виден шланг? Чуть-чуть виден шланг, кусок. В основном это вторая часть. Для этой резиновой, так сказать. Ну что ж, пойду возьму проволоку. Дальше будем потихоньку вытаскивать и вытаскивать будем, в общем, потихоньку. Вот, принес проволоку, чтобы сразу прицепить это, потом не ловить. И снял
Также резинку снял с этой стороны, чтобы вытаскивать было проще. Шланг. Ну, и, наверное, приступим. Снимаем здесь, соответственно. Тяжело будет показать. Снимаем это. И вот эти два провода обматываем вместе. И вытягиваем там. Снимать будем еще вот эту часть, потому что провода заходят гораздо больше, чем эти. Еще и заходят на стопы, на противотуманки, вернее. Поэтому откручиваем. Снимаем это. В итоге я его посильнее дернул, и оно снялось. Здесь она держится исключительно на клипсах, но вот покажу на 3. Но связаны они, оказывается, по всей длине с нашим шлангом, поэтому возможность вытащить только отсюда, тянув за это край. Вот, и провод это идет, потому что все провода идут сюда и здесь соединяются в клеммах, и он возвращается обратно к ней. Поскольку раскручать я ничего не собираюсь, то он нам не нужен. Получается, вот этот проводок надо оставить здесь, а все остальное вытащить. Ну а для того, чтобы потом обратно также затащить, все-таки сейчас уже на этот раз я примотаю проволоку и продолжу дальше снимать. Итак, я смотал наш провод. Шланг не стал приматывать, все равно это натягивать просто изолентой. И дальше сейчас будем выпиливать потихоньку, обрезая, наверное, изоленту, которая там есть. Да. Работу по разматыванию ленты лучше производить в перчатках, так как очень липкая и руки очень тяжело очищаются. Далее отсоединяем трубки с этой стороны и оставшуюся часть будем вынимать из салона. Для этого достаточно просто ее подтянуть. Все, сейчас покажу трубку, которая лопнула. Теперь берем нашу трубку, которую мы купили, и будем отмерять. Пружины у нее заходят достаточно легко. Далее сейчас будем снимать колпачок-наконечник и ставить на новый шланг. Сделал шланг, но поскольку он имеет соединение в крышке багажника, его можно подключить и напрямую. Оставшейся длины шланга у меня в принципе хватает.
Так что, если делать без соединений, то, в принципе, можно сделать и напрямую. Но я начинаю собирать так же, как и было, меняя только вышедший отрезок из строя. Замену я производил год назад, но спустя год все работает прекрасно. Надеюсь, это видео будет полезно. Впереди еще много видео о том, с чем столкнулся в процессе эксплуатации. Так что подписывайтесь на канал. Всем до скорого!